Слава Господу. Чудный Бог, наш Бог. Если вы тоже есть гости в нашей церкви сегодня, где бы вы ни были, мы приветствуем вас и рады вас видеть на самом деле. Слава Господу. Аминь. Я продолжаю проповедь, которую я начал в четверг, о силе радости. Как мы назвали эту проповедь, кто помнит? Не служи врагу твоему. Или же я не буду служить врагам своим. Давайте скажем, я не буду служить врагам своим. Я не буду служить своим врагам. Это самое печальное, что может случиться с человеком. Представляете себе, что уже вас ищут, чтобы сжечь вас, зажечь вас, и вы еще продаете бензин. Единственное то, что надо, причем вы продаете бензин для того врага, который хочет вас пожечь, сжечь. То дело времени, да? Не дай Бог, это страшное дело. Что нас дьявол уже хочет убить. Нас дьявол уже хочет уничтожить, растерзать нас. Дьявол нас ненавидит. Дьявол есть убийца. Дьявол, написано, у него только 3 задачи в этой жизни. Чтобы украсть радость, украсть здоровье, украсть благополучие, процветание, украсть семейное счастье и гармонию, украсть то, что у человека есть дано от Бога. Когда он крадет, после этого он идет дальше, он начинает убивать, он начинает погибать, то, что у человека есть. Поэтому Бог дает нам стратегии, Бог дает нам принципы Его Слова, Бог дает нам свои истины, которые способны освободить нас от дьявола и наоборот поставить нас над дьяволом и сделать нас победителями, что дьявол просто мы становимся для дьявола недостигаемыми. Кто из вас хочет стать недостигаемым для врага и для дьявола? Аминь. Привет вам всем из Западной Украины. Я сегодня утром приехал из... Вы помните, вы были здесь в четверг на служение, да? Когда мы поехали на служение в четверг. Мы поехали с четверга прямо со служения поехали на машине в Черновцы. Мы имели конференцию для Черновецкой области. И многие пастыря там были из церкви. Мы закончили проповедь там вчера, в субботу, вечер. И где-то, во сколько это было? Где-то 10 часов вечера или 10:30 мы закончили и тут же погнались опять на машину. Приехали сегодня утром. И сегодня утром я уже успел, поэтому я опоздал, проповедовать в Борисполе. Там у нас годовщина церковь, 4 года. И оттуда я прямо опять сюда успел. Откройте, пожалуйста, вашу Библию, Второзаконие, 28 глава. Это будет вторая часть проповеди, которая была в четверг. 28 глава Второзакония. Будем читать 47 и 48 стихи. Скажите мне, пожалуйста, что у нас начинается в среду вечером? Двадцать 28 глава, 47 и 48 стихи. Давайте будем читать. Все вместе, пожалуйста. 1, 2, поехали. За то, что ты не служил Господу Богу твоему с весельем и радостью сердца, при изобилии всего будешь служить врагу твоему, которого пошлет на тебя Господь в голоде и жажде и наготе и во всяком недостатке. Он возложит на шею твою железное ярмо, так что измучит тебя. Это страшное местописание, друзья. Это страшное местописание.
Теперь я прочту еще раз, только я на этот раз. У кого-то прямо сейчас в зале Господь открывает левое ухо. Если у вас проблема уха, сейчас Дух Святой заходит на вас, поднимите вашу руку. У кого это проблема левое ухо, я вижу ваши руки, положите палец туда. Именем Иисуса начните слышать на 100%. Барабанок, или как называется это, барабанщик, да? Переплонк. Барабанный переплонк, вот. Господь это воссозидает у вас нарушено, поломано или что такое. Именем Иисуса. Мы благодарим Тебя за это исцеление. Во имя Иисуса. Начните теперь слышать. Уберите руку. Теперь начните слышать меня. Да? Начните слышать. Класс? Аминь. Дайте Богу славу. Yes. Чтобы у вас не были, просто начните принимать ваши чудо верою, потому что я хочу проповедовать, и Бог мне еще открывает многие ситуации в зале. Но вы просто, верою начните принимать ваше исцеление. А в конце мы будем радоваться и посрамим эти все проблемы наши во имя Иисуса. 47 стих я считаю, вы просто следуйте за мной, я считаю один. За то, что ты не служил Господу Богу твоему с весельем и радостью сердца, при изобилии сего будешь служить врагу твоему. Бог имеет духовные принципы. Есть духовные принципы, которые существуют вокруг нас. Мы можем об этом не знать, но это нас не освобождает от ответственности. То есть вещи, есть законы, которые управляют этим миром. То есть мы можем не знать, но законы управляют этим миром. Мы в четверг говорили о том, что каждый человек, он создан с желанием поклониться чему-то. Это желание вложил в нас Бог. Он вложил в нас желание поклоняться не просто чему-то, не поклоняться своему эго, своему самолюбию, не поклоняться своему разуму, интеллекту, не поклоняться своему дару, потому что он дал нам это дар. Но все, что он дал нам, чтобы мы могли ими служить Богу. Однако, когда человек перестает служить той жизнью, которую Бог ему подарил, тем даром, который Господь ему подарил, тем талантом, который Господь ему подарил, он все равно кому-то служит. Он все равно чему-то поклоняется. Поэтому, какой бы даже мы ни были, если мы даже не признаем Бога, мы не служим Богу, поймите, что вы все равно чему-то поклоняетесь. Кто-то поклоняется семье, кто-то поклоняется деньгам, поэтому у вас их денег нет. Поймите, то, чему вы поклоняетесь, тому вы раб. Если вы, для вас, то, что стоит на первом месте в вашей жизни, это то, чему вы поклоняетесь. Если это работа, знаете, как многие из нас раньше, мы были не научены, мы к чему-то все равно поклоняемся. Слава Богу, мы не поклонялись партии, но мы поклоняемся своей работе. И мы становимся рабом работы. Но Бог не создал, допустим, станки или бумаги. Что такое бумаги? Даже что такое деньги? Это бумаги. Что такое бумаги? Это деревья, листья, деревья. Из дерева. Бог не создал дерево, бумаги, деньги, чтобы мы поклонялись им. Бог создал нас, чтобы мы наоборот господствовали над работой и над деньгами, над деревьями, над творениями его. Бог создал все и сотворил, чтобы они были удовлетворение нам. Чтобы они способствовали нам, Богу нашему, служить и отдать честь. Но из-за незнания, большинство людей сегодня, они делают себе вред. Тем, что не поклоняются Богу, не служат Богу, а служат тому веществу, вещь, творение, то, что Бог дал им, они служат. Допустим, у меня семья, когда я тоже не знал Бога, я думал,
у меня еще не было семьи, но я думал, я буду жить для семьи. Вот семья для меня это будет идеал. То есть каждый ищет чему поклоняться. Оказывается, что написано, если мы что-то будем любить больше Бога, рано или поздно эта вещь начнет приносить нам горечь и разрушение. Или же мы это теряем. Это закон Божий. То, что человек любит больше Бога, это он теряет. Или это становится источником его горечи. Допустим, есть родители, которые любят, ради чего они живут, ради чего вы живете, ради детей. И вы знаете, потому что они не служат Богу, они живут только ради детей, для них дети это все. Вы знаете, что происходит? Эти дети же становятся источниками их самого большого несчастья. Но если это ничего страшного, что мы любим детей, но нужно сначала любить кого прежде? Творца, который дал эти детей нам. Тогда, когда мы будем любить Бога вот таким образом, Бог тогда станет защитой не только для нас, но и для этого ребенка, для детей наших. Если вы любите мужа больше всего, я вам гарантирую, больше Бога, этот муж уйдет от вас. Или пойдет в соседкой. Что-нибудь произойдет. Или у вас будет драки постоянно, или неустройство постоянно, или что-то будет такое. Если эта работа вы любите больше всего, вы знаете, что-то произойдет с этой работой. Вы знаете, что будет? Она станет источником вашей горечи и расстройства в жизни. Мы созданы, чтобы, как люди, которые желают чему-то поклоняться. Однако, поклоняться мы должны только Господу Творцу. Поэтому давайте посмотрим с этим предусловием, которое я вам дал. Давайте посмотрим этот стих еще раз, 47 стих. За то, что ты не служил Богу твоему. Не служил. Подчеркните слово служить. Служить. Служите ли вы Богу тем даром, который Он вам дал? Уверены ли вы, что ваша жизнь направлена на то, чтобы служить Богу? Почему тогда Бог не дал? Если Бог создал меня, чтобы только работать, тогда зачем я умираю? Зачем человек умирает вообще? Нет, работа это способствующее, чтобы мне могло эффективнее служить Богу и исполнить свое предназначение. Зачем мне Бог дал детей и семью? Чтобы прибавить моей радости к моему счастью. Чтобы с помощью семьи я мог служить Богу эффективнее. Мы созданы, Бог все творение создал для себя. Он создал деревья, море. Чтобы они, написано, что небеса восхваляют Господу и деревья рукоплещут. Мы можем не слышим, как деревья рукоплещут и славят Господа. Но они все славят Господа. Каждый играет свою роль. Мы тоже созданы для Творца. Мы от Бога. Мы не можем без Него существовать. Как только что рыба попытается жить без воды, эта рыба возвещает свою кончину. Как только что дерево попытается жить без почвы, без земли, это дерево пророчествует о своей скорой кончине. Как только любой человек объявит свою независимость от Творца, он конченый. Он может еще жить, ходить физически, дышать, но он ходящий труп. Рано или поздно он высохнется. Точно так же, как любая ветвь, которая отрезана от деревьев, высохнется рано или поздно. Мы не можем жить или существовать без него. Так что мы создали, чтобы служить ему. И написано в этом 7 стихе, из-за того, что ты не служил Господу Богу твоему. Пускай Бог не нашел нас с вами виновным в этом. Не дай Бог, что мы придем в загробной жизни, да? Придем перед Богом, и Он скажет, что чего ты не служил мне. Из-за того, что ты не служил. Но до неба еще далеко.
Всякий человек, кто не служит Богу здесь, служит врагу. 100%. Кто не будет служить Богу, будет служить своим врагам. Что значит враг? Враг – это болезнь, это неустроенная жизнь. Вроде бы все хорошо, но где-то что-то не устроено. Вроде бы все хорошо, но где-то зависимость, алкоголь. Он не может жить. Почему? Он не служит Богу, ты будешь служить врагу. Вроде бы все хорошо, где-то здесь получается, но потому что не служит Господу. Всякий человек, кто отказывается служить своему Богу, будет служить врагу своему. Не обязательно врагам физический человек, что вот с пистолетом я ищешь. Нет. Не обязательно физический враг. А враг, что такое враг? Враг это все, что против человека. Враг это то, что уничтожает мое счастье. Враг это то, что уничтожает мою радость. Болезнь это мой враг, поэтому я не хочу болеть. Несчастье и несчастные случаи это наш враг, поэтому мы не хотим несчастные случаи. Авария это враг наш, поэтому мы не хотим попадать в аварию. Банкротство это наш враг, поэтому мы не хотим получить банкротство. Семейная проблема это враг, поэтому мы хотим жить в гармонии в семье. Но что подводит к этому? Беда наша в том, что мы не знаем Библию. Библия говорит, что мы созданы как субъект, поклонение. Человек, который хочет поклоняться чему-то, мы созданы потребностью поклоняться Творцу. Бог создал нас для себя. И если мы отречемся от этого, мы не служим Богу, у нас будет... Дьявол будет издеваться над нами как хочет. Просто как хочет. Поэтому самое первое желание сердца всякого трезвого, нормального, мыслящего человека – это найти гармонию со своим Творцом. Начинать служить Богу, найти свое место в Боге. Как? Чем служить? Поэтому он дал вам талант. Не чтобы вы потом поклонялись вашему таланту и сказали: «О, я такой крутой академик, доктор философских наук. О, посмотри на мой ум. О, я крутой. О, умный я». Ну, кто тебе это дал? Ну, ты не дышал. Еще несколько лет, ты не дышал бы еще несколько минут, если бы Бог тебя не дал. Ну, пацаны, элементарная вещь. Это элементарно. Насколько элементарно? Если Бог уберет свою руку на одну секунду, ты все, пешку, превращаешься в пешку, или как мы говорим. Ты превращаешься вообще никто. Он дал тебе интеллект. Ты стал доктором наук, чтобы этим ты мог прославить Творца. Кто не будет служить Богу, это закон. Вы знаете об этом законе? Или не знаете? Оно работает. Оно работает. Поэтому вы не могли всегда находить объяснение некоторым вещам, которые с вами происходят. Допустим, я ездил в Западную Украину, и я там проповедую. И здесь эти люди мне говорят: все хорошо, папа, профессор физики, мама преподаватель в университете, все хорошо, ну, зарплата не очень, но мы живем, ездя за границу, продает исследования, дети хорошие. Но вдруг 34 года, ребенок один в психиатрическую больницу попал. Зачем? Мы же хорошие, мы же никого не обидели, мы же никого не обижаем, мы же все делаем добро, мы же желаем, но не в этом дело, Вы это не знаете Библию? Что там написано, кто не служит, вы что служите? Науки, мы сами, мы крутые. Написано: если ты не будешь служить Господу, Богу твоему, будешь служить врагам твоим. Они говорят: все наше здоровье ушло на это. Уже
10 let. Mi ne možem velišiti tega rебенка. Banis. Все их профессура теперь заканчивается Павлова. Мама, дочка, отец, они только в Павлов ходят. Слава Богу, что кто-то сказал, проповедник приехал, приведите его. И они решили служить Господу, и это становится конец этой проблемы. Что еще они 10 лет не могли справляться. Они только что начали служить Господу, проблема прекращается. И ребенок становится здоровым. Почему я так говорю? Потому что это обидно. Сколько проблем, которые не должны были быть в этом городе. Столько проблем в этой стране, которые не должны были быть, если бы мы знали Слово Божье. Это обидно. Мы мучаем себя то время, когда Бог хочет, чтобы мы наслаждались жизнью. Из-за того, что ты не служил Господу Богу твоему, будешь служить врагу твоему. Я молюсь, что твоя радость никогда не превратится в печаль во имя Иисуса. Я говорю, ваша радость никогда не превратится в печаль во имя Иисуса. Бог, написано, дает все нам для радости и веселья нашего. Бог заинтересован в вашей радости. Поэтому Он все дает нам. Но как только что мы перестаем поклоняться Ему и начинаем поклоняться тому, что Он дает нам, вместо Ему, кто дал нам, горе приходит. Это проблема людей. Вот парень пришел в церковь. Вот я пришел сюда, у меня была фирма распадалась. Бандиты гнали за него, долги у него были. Привели к пастору, помолились за него, Бог устроил бизнес, он поднялся, опять начал зарабатывать деньги, каждый месяц год ходил в церковь, пристану на ночную, везде ходил, когда все было плохо. И он сам пришел сюда, рассказывал. Но когда деньги опять пошли, я купил новые машины, новые фирмы, у меня уже доходы за $100 000 каждый месяц. Я говорю, зачем уже церковь? Бог же, мои проблемы решены, зачем уже? Зачем? Все нормально. Сначала он говорит, я ходил, приносил десятину раз в месяц и уходил. А потом девушки пошли, а потом, конечно, выпивки пошли. И пошел дальше. Теперь он в тюрьме вышел, чтобы туда опять попал. Он вышел из тюрьмы, попался опять. Зачем нам себе так поставить? Скажите мне. Это же элементарно, Бог заинтересован в нашу радость. И поэтому Он благословляет нас. Но когда мы превращаем Его благословение в эгоцентричным что-то, Он дал нам работу, мы начинаем только работать, я. Забываем того, кто дал нам. Тогда мы начинаем служить врагу нашему. Враг имеет доступ. Мы даем место дьяволу. Враг получает доступ, чтобы терзать и мучить нас. Вы понимаете меня, нет? Однако, не об этом моя проповедь, это видение все. Однако я хочу, чтобы вы обратили внимание на вторая часть этого стиха, 47 стих. За то, что ты не служил Господу Богу твоему с весельем и радостью сердца, при изобилии всего будешь служить врагу твоему. Он говорит, за то, что ты не служил, с одной стороны не служил, а с другой стороны, Бог не просто хочет, чтобы ты как-то служил. Знаете, как некоторые, просто как-то служить, поверхностно. Он говорит, за то, что ты не служил Господу Богу твоему, чем? С весельем и радостью. Бог заинтересован в нашей радости и веселье. И Он хочет, чтобы мы не просто как-то Ему служили. Бог хочет, чтобы мы служили Ему с радостью и с весельем. Скажите кому-то рядом, Бог хочет, чтобы мы служили Ему с радостью и весельем.
Alors, грусть, уныние и проблем это вас не радует. Тем более Бога это не радует. Когда вам плохо, когда у вас проблема, уныние, когда муж бросил, или парень бросил, или фирма падает, это Бога не радует. Бог поэтому и благословляет нас, чтобы мы могли служить Ему чем? Весельем и радостью. Чтобы мы могли Ему служить. Весельем и радостью. Весельем и радостью. Чтобы мы могли Ему служить. Весельем и радостью. Welcome, my sister. Это пастор тоже, проповедник из Англии приехал. Рады вас видеть. Бог заинтересован в том, чтобы мы радовались и веселились для Него. Бог требует ощутить нашу радость, наше веселье. И вы знаете что-то? Самое веселое место, одно из самых счастливых мест, которое вы можете найти вообще на земле, это церковь. Это церковь. Бог предназначил церковь, чтобы она была место весельем. Откройте, пожалуйста, Исайя 33 главу, не закрывая второзаконие, пожалуйста, не закройте второзаконие. Исайя 33 глава, 20 стих. 33:20. Вы нашли? Кто понимает по-английски там из вас? Андрей, у меня есть доказательства того, что я хочу говорить вам. Я читаю одну книгу сейчас, медицинскую. Вы помните, мы учили о том, что мы должны приобрести всякие знания, правильно? Поэтому я начал читать эту книгу. Моя жена уже мне говорит, читай, уже, наверное, полгода она мне говорит. Я так не добрался. Но когда я добрался, я так благодарен Богу, что я начал читать эту книгу. Это медицинскую книгу. И я здесь нашел, о чем я проповедую. Я даже этого не знал. Но это написано в Библии. Что делает для нас радость и роль радости в нашей жизни. Подожди, пожалуйста, я сначала прочту Исайя, а потом ты переведешь нам то, что там написано. 20 стих здесь написано. Взгляни на Сион. Что такое Сион? Церковь. Сион это церковь. Бог говорит, взгляни на Сион. Город праздничных собраний наших. Глаза твои увидят Иерусалим, то есть церковь. Жилище мирное, непоколебимую скинию. Столпы ее никогда не истогнутся, и ни одна вервь ее не порвется. Бог говорит, взгляни на Сион, город праздничного собрания. Поймите, друзья, церковь была предназначена и придумана Богом, чтобы быть место веселья и радости. Он говорит, церковь это город какого? Чего? Город чего? Праздничного собрания. Он говорит, что взгляни на Сион. Город праздничного собрания. Если у вас есть печаль, горечь, депрессия, проблема в семье, бизнесом, на работе, зачем вы мучитесь в миру? Бог создал церковь и говорит тебе, взгляни на Сион, у тебя нет проблем. Твоя проблема в том, что ты не находишься в правильном месте. Взгляни на Сион, беги в Сион. Что ты найдешь в Сионе? Ибо это город праздничного собрания. Ты найдешь там праздник. Поэтому, если вы приходите в церковь, люди танцуют с флагами, рисуют. Вы думаете, что они тут вытворяют? Что с ними творится? Это ваша слепота вам мешает. Потому что вы не поняли, вам не открыто. Представляете, сколько горечи в миру, сколько проблем в миру, сколько неустройств в миру. Каждый день дьявол достает нам. На работе достает, в семье иногда достает, со здоровьем достает. И Бог видит все эти слезы и проблемы людей.
И говорит, нет, я не могу остаться в стороне. Я должен приложить руку помощи им. И придумали церковь. Кто-то даже говорит, зачем ходить в церковь? Вот я сижу дома, значит. Там молюсь себе. Ну. А Бог, который сказал, что Бог, церковь нужна, он что, глупый? Если Бог придумал церковь, значит она нужна. И он там утвердил веселье и радость, чтобы мы могли там ему служить и тут же приобрести, получить веселье и получить радость. Что делают для нас веселье и радость? Пишите это себе. Веселье, радость, прославление Бога, это не просто так. Это врачует. Веселье, радость врачует больше, чем медикаменты. Веселье – это отражение состояния духа, который радостный дух, наш дух, выходит, которому мы позволяем выражаться через нашу душу, чувства, эмоции, и который влияет на наше тело, и этим самым врачует наше тело. Поэтому Бог говорил, если кто не служит Господу с весельем за то, что ты не служил Господу, Богу твоему, с одной стороны надо служить Богу, но не просто у себя дома где-то в угле, но надо служить Господу с весельем и радостью. Поэтому ты будешь служить врагу твоему. Потому что ты не служишь Господу с весельем и с радостью, будешь служить твоему врагу. Весельем и радостью. Окей. Я читал эту книгу, когда мы ехали с этого, откуда мы ехали, в Черновцев. На дороге я просто решил читать, потому что там нельзя было спать, и я решил читать. Вы знаете, когда я начал читать то, что когда я начал обнаруживать то, что здесь написано, я был в шоке. Я говорю, неужели Библия так все? Я знал, что Библия все знает, Бог все написал, но так точно. Я такого не ожидал. Вы знаете, это месяц благодарения у нас в церкви, это месяц радости. И я хочу просто, чтобы вы знали, что если вы не прославляете Господа, если вы не радуетесь Господу, если вы не служите Господу в радости и весельем, вы уничтожаете себя постепенно. Вот в этой книге написаны такие вещи. Так. Здесь говорит причина для рака. Большинство раковых болезней, которые существуют в мире, почему они возникают? То есть вы знаете, что сейчас рак – это одно из самых широко распространенных причин смерти, то есть убийства вообще, жизнь, то, что уничтожает людей. Вы в курсе, да? Раковые болезни очень распространено и очень убивает людей. И здесь написано такие вещи. Неправильные эмоции и невысвобожденные эмоции разрушают наши физические тела больше, чем чего бы то ни было. Невысвобожденные эмоции, чувства разрушают наше тело больше, чем чего бы то ни было. Особенно bitterness. Иди сюда. Особенно, I will consider. Я пришел к выводу, что огорчение, обида и непрощение – это три основные негативные эмоции, которые может иметь каждый человек. Эти эмоции, они препятствуют телу извергать из себя токсические материалы, которые образуются в основном в печени и в желчный пузырь. Вот послушайте, написано, что вот когда мы имеем такие эмоции, они что делают? Значит, они мешают телу извергать из себя. То есть в теле образуются, в печени и в желчном пузыре образуются плохие токсические материалы, которые тело должно из себя, естественным путем, они должны выходить из тела. И потому что эти эмоции мы сдерживаем в себе, да? Мы храним себя, обиду. Мы все сдерживаем в себе, они не выходят. А потом будет написано, каким образом мы можем выпускать эти все негативные, чтобы наши тела функционировали хорошо. А потом мы это прочтем. Но когда эмоции, негативные эмоции, чувства, обиды, расстройства и так далее,
они убивают. Мы держим это и токсины, которые должны вырабатывать вот поджелудочное или желчный пузырь, печень. Они не могут вырабатывать и убивают. И это становится раком потом со временем. Дальше считай. То есть они препятствуют естественному выходу этих токсинов из организма. Значит, что в свою очередь созидает, приводит эти токсины, они приходят во всю систему человека, и это приводит к заболеваниям различным в иммунной системе человека. Да. До того, как... Значит, до того я исследовал человека, у которого был обнаружен рак. Значит, я ободрил этого человека и сказал ему, что нужно высвободить всякую злость, всякую злобу, всякое огорчение. Да, и какую-то... Он говорит здесь, до того, как я начинаю излечение, процесс излечения раковых моих пациентов, я сначала привожу их через процесс высвобождения своих чувств. То, что заджато в себе чувств, закрыто в них чувств, я провожу через процесс высвобождения этих чувств. Скрытая злоба, непрощение. Скрытая злоба, непрощение и горечи, обиды какие-то, которые могут выйти изнутри через силу прощения. Так, а потом ты говоришь, я в следующей главе расскажу вам, как высвобождать эти отрицательные эмоции. И давайте мы откроем эту главу. Так, вот здесь. Это истина является в том, что рак может поражать абсолютно всех людей. Но один из наиболее общих факторов, которые выяснили в ходе наших исследований, мы обнаружили о том, что рак возникает в основном из-за недостатка эмоциональной свободы человека. Из-за невысвобождения, что абсолютное большинство, где-то 75% людей, которые имеют рака, это люди, которые из-за каких-то проблем в жизни, они не высвобождали чувства свои, наружу, задержанные чувства, закрытые в себе чувства. Это то, что потом приводит к заболеваниям в разных органах. Да. Да, давай считаем. Значит, здесь он дальше пишет об исцелении веселого сердца. О том, как исцелиться, как самый лучший способ, как высвобождать себя или исцелиться через веселье, через радость. Две величайшие исцеляющие силы во всем мире, они доступны каждому человеку в любой момент времени. Прежде всего, первое, это исцеляющая сила смеха, и второе, это восстановительная сила радости. То есть веселое сердце человека, оно является самым большим оружием и самым большим медикаментом против негативных эмоций, которые сокрыты в нем. И раковые болезни. Да, и последствия этих. Веселое сердце, радость, веселье и радость. Это точно то, что написано там, в Старозаконии, которое мы читали. Вы помните, что там написано в Старозаконии, которое мы читали? Что? За то, что ты не служил Господу Богу твоему, чем? Весельем и радостью. Те же самые слова. Когда нету веселья, ты не служил Господу Богу твоему весельем и радостью. И когда я эту книгу медицинскую читал, я думаю, Боже мой, те же самые слова. Из-за того, что ты не служишь Господу Богу твоему веселье и радостью, будешь служить врагу твоему болезни. Что такое враг? Болезни. Неустройство. И причем это только медицина так говорит. Мы же не знаем, что психологи скажут, или кто-то еще скажет. Представляете себе? И это все, что Бог говорит. Слушайте, прославление Богу, которое мы имеем, конечно, мы прославляем Бога. Это хорошо для Бога, но это прежде всего хорошо для нас. Прославление, веселье, радость, даже смех, оказывается, исцеляет. Читай дальше. Когда вы смеетесь, активные химические вещества, называемые эндорфины. Вы знаете, что такое эндорфины? Люди не знают. Кто здесь врач? Идите сюда, пожалуйста. Расскажите нам, что такое эндорфины. Быстренько, пройдите. Да.
Дальше считай. Активные химические вещества, называемые эндорфины, которые действуют точно так же, как химические вещества морфины. Они как морфины действуют, они похожи, да? Да, это вещества, которые создают действительно радость, веселье, настроение. И то, что подавляют наркотические вещества, Что это такое? Где оно? это гормональное вещество. Гормональное вещество, которое создает наше настроение и вообще соотношение. А где это вырабатывается? Это в центральной нервной системе вырабатывается. Хорошо, дальше. Что там написано? Да, подожди. Они высвобождаются в нашем мозгу. Значит, высвобождение эндорфинов, оно приводит к тому, что человеческое тело начинает чувствовать себя хорошо, бодрее. И поэтому, как можно увидеть, что веселое сердце, оно на самом деле действует как медицинские препараты. Значит, большое число исследований доказало этот факт, что если человек, он счастлив и он находится в мире и гармонии с самим собой и с окружающими его, у этого человека будет менее подвержен опасным заболеваниям, чем несчастливый и невеселый человек. Представляете себе такое? Оказывается, что когда мы прославляем Бога, мы радуемся здесь от сердца. Написано, что наш мозг вырабатывает и нервная система химические вещества, которые называются эндорфины. И врач подтверждает, что эндорфины, что они делают? Они делают, в общем-то, веселое настроение, бодрость и способность жить. Они вырабатываются. Представляете, что вы не прославляете, вы не смеетесь, вы не радуетесь, эндорфин не вырабатывается в вашем организме. А потом это зажатие эмоций превращает того, что разные проблемы возникают, то ли в почке, то ли в чем-то самое. И это все потом развивается до уровня раковой болезни. Вот, и ноты, что тут написано? Значит, знаменитый врач отметил, что диафрагмы, значит, о том, что диафрагмы, легкие и другие внутренние органы человека, а также печень, они массаж. Во время смеха человеческого в них производится как бы внутренний массаж. И это то, что на самом деле производится во внутренних органах человека. Когда человек радуется, смеется, особенно от сердца смеется, от сердца радуется, слушайте внимательно. Диафрагму человека, что такое? Грудная клетка. Грудная клетка человека, абдомен. Это живот. Живот человека. Живот, сердце человека. легкие. И легкие человека. Печень. И даже печень, они массажируются. Автоматический массаж происходит. И этот массаж возникает, ты туда не всосунул руку. Оказывается, что Бог дал нам радость, веселье и смех как способ массажирования грудной клетки, сердца, легких, почки и диаграммы. Представляете себе такое? Теперь посмотрим, что Слово Божье говорит. Откройте, пожалуйста, со мной Притчи, 17 главу. Врач, пожалуйста, подождите еще. Притчи, 17 глава. Это было написано еще 4000 лет тому назад, когда нету современной медицины, когда еще не было современной медицины. Притчи, 17 глава, 22 стих. Здесь написано такое слово. Веселое сердце благотворно, как врачевство. Читай. Веселое сердце благотворно, как врачевство, а унылый дух сушит кости. Представляете себе? Веселое сердце, прославление Господа, врачует. Как что? Как врачевство. Как врачевство, как медицины. А унылый дух сушит кость. И представляете себе, это врач потом говорит, что артрит, да? И проблема с сердцем, это все результаты унылого духа. И вы представляете себе, журналисты иногда приходят сюда и говорят, почему эти люди такие счастливые, они слишком радостные, наверное, их гипнотизируют. Как будто это дьявол дает радость.
Это же Бог дал нам радость, чтобы это стало автоматическое здоровье для нас. Как вы объясните это местописание, как врач? Как можно сказать, что веселое сердце врачует, как врач? Это действительно так. Когда унылый дух, то это депрессия. Это расстройство всего того, что происходит внутри. Вы кто? Какой врач вы? Я психиатр, нарколог. О, как раз. Как раз. Да, поясняйте нам, почему так написано, что веселое сердце врачует вот это сердце? Врачует, потому что движение духа и движение души действительно стимулирует жизнь человеческую. А жизнь человеческая – это дух наш. И все изменения внутри, которые, все то, что действительно в норме от Бога, оно действительно разрушается во время депрессии. И унылый дух заставляет человека ложиться в постель, не веселиться, радоваться и жить, как все мы сейчас живем, вот духовно обогащенные люди. Во многих литературных исследованиях действительно так и говорится о том, что унылый дух – это полиартрит. Это уже давно выведенная система. Боже мой. Да, и если человек выходит из депрессии даже искусственным образом, его психологи к этому стимулируют, тогда депрессия может пройти безлекарственно, это точно. Потому что те эндорфины, которые уснули, допустим, под влиянием большого количества наркотиков, бывает такое, потом возникает депрессия от них, то веселье стимулирует их развитие эндорфинов, которые возвращают человека к жизни. Спасибо большое. Еще здесь, в этой книге, я отметил, написано, что каждая эмоция, которая у вас есть, негативная, она вырабатывает, ваше мозговое, это самое, железы, вырабатывает негативные вещи. Допустим, когда у человека гнев постоянно, посмотрите, какие болезни. Гнев приводит к каким болезням? Послушайте внимательно. Ревматоидные артриты. А что такое ревматоидные артриты? Ну, это болезнь сустава. Так. Ревматоидные артриты, инфаркты, болезни сердца. Это гнев. Просто потому, что ты обижаешься постоянно. Видите, я хочу сказать, что до того, как он прочтет то, что эти все гневы делают, посмотрите Галатам, 5 глава, чтобы вы знали, что все это было уже написано в Библии давно. Галатам, 5 глава, с 19 стиха по 22 стихи. Галатам 5, 19 стиха по 22 стихи. Здесь написано такие слова. Дела плоти известны. Это суд, прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство. Слушайте сюда. Каждый из этих перечисленных сюда грехи дела плоти, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласие, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство и так далее. Каждый из них вредно для нас. Вот почему Бог говорит, чтобы мы не грешили. Когда человек блудит, он что-то теряет, он убивает себя постепенно. Когда человек что-то гневается, он убивает себя. Видите, написано, что инфаркт. Оказывается, не просто так инфаркт происходит. Не просто так, но артриты прививает все эти. Каждое чувство, которое мы вырабатываем, они что-то вырабатывают в наше тело. Но в этом же местописании, 5 глава Галатам, 22 стих, написано, плод же духа, это любовь, радость. Вот, любовь, радость, это то, что расширяет продолжительность нашей жизни. Любовь, когда ты любишь всех, это ты не им делаешь подарок, ты себе делаешь подарок. Когда ты радуешься все время, это ты не кому-то впечатляешь, ты себя исцеляешь. Вот почему написано плод же духа, любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание. Вот все эти вещи сохраняют нашу жизнь. А все дела плоти перечисленные до того убивают человеческую жизнь, уничтожают нас. Поэтому это месяц радости, это месяц веселья, благодарности. Поэтому мы в нашей церкви начинаем прославление за час до служения. Чтобы мы могли прийти и славить Господа, этим самым мы спасаем свою жизнь, мы продлеваем себе жизнь и спасаем себя от рака, когда мы прославляем Бога. Это серьезные дела.
Вы врачи вообще, кто еще здесь медицинских врачей, которые у нас есть? Медицинские работники. Но чем вы занимаетесь? Вы просто сидите здесь в зале. Вам надо было открыть клинику в зале, вообще, там в городе, и перечислять все эти дела плоти. И все эти дела духа, и говорить, вот что тебя убивает, не умирайте преждевременно. Люди же, посмотрите, друзья, люди же в основном исцеляют только последствия. Рак уже получилось и идут в больницу. Что лучше? Исцелять после того, как ты уже заболеет, врачевать или предотвратить, да. Что лучше? Второе, предотвратить. Чтобы не было брака, чтобы не было болезни. А то уже поздно будет. И больницы в основном работают на то, чтобы исцелить ту проблему, которая уже возникла. Это беда. Вместо того, чтобы они открыли Библию и учили нас, как не нужно жить. Бог же нас устроил. Бог знает, что не полезно нашему организму, что убьет нас. И поэтому все написано в Библии, что нужно делать. Не ради Бога, а чтобы мы себя не уничтожили. Я надеюсь, что по воскресеньям теперь у нас служение же начинается 2 часа, но за час кто хочет, может прийти сюда, потанцевать, порадоваться, делайте себе подарок. По четвергам тоже, у нас служение начинается 6:30, нужно приходить в 6 часов, прославление уже играет, мы радуемся, мы веселимся Богу. И вы знаете, мы будем стать на этом слове сегодня Богу. И скажем, Господь, мы будем служить Тебе в радости, мы будем служить Тебе в веселье. И я верю, что Ты решаешь все мои проблемы со здоровьем. У меня не будет проблем со здоровьем. Читай дальше. Послушайте дальше. Что приводит, к чему приводит гнев, допустим? Заболевания, сердечные заболевания, снижение сердечной деятельности, рак, высокое кровяное давление. Гнев приводит к этим всем. Высокое кровяное давление, инсульты и язвенные заболевания. А депрессия? К чему приводит депрессия? Депрессия, рак. Приводит к раку. Дальше, что еще там? Значит, страх и боязнь. И переживание. Страх и переживание. К чему приводит? Значит, они приводят к заболеваниям сердца, к заболеваниям психики, к паническому страху, депрессиям, инфарктам и различным видам фобии, то есть различным видам страха. Хорошо. К чему приводит какая-то что-то? Pride. Гордость. Гордость. Оказывается, гордость тоже. So, я, эгоцентризм. К чему приводит? Гордость приводит к психическим расстройствам, инсультам, сердечным инфарктам и смерти. Вы можете себе такие вещи представить? А мы думаем, что Бог, что Иисус там говорит, что Библия там говорит. Вот я такой уже, мы уже переросли Иисуса. Перерастешь и попадешь в гроб таким образом. Давайте вернемся к истоку, друзья. Давайте вернемся к Богу по-настоящему. Потому что веселое сердце врачует, как волшебство. А унынный дух сушит кости. Депрессия, рак и болезни. Хорошо, конечно, когда Бог исцеляет нас, говорит, вот у тебя такая болезнь, у тебя, но лучше предотвратить. Вообще неудобно и так далее. Аминь. Что вы скажете на это все, врач, еще раз? Я наблюдала случаи, когда в семье у кого-то из супругов была язвенная болезнь. Они приходили ко мне на лечение, и потом после лечения опять язва возобновлялась. Иногда доходило до оперативных вмешательств. Но как я не говорила с ними о том, что раздражаться друг на друга, не прощать, гневаться, это является, в общем-то, основной причиной и путем к тому, чтобы язва опять образовалась. Не понимали. Пока они не собрались уже идти на операцию, и я попросила их сделать это в последний раз. То есть простить друг друга. И вы знаете, когда это между ними произошло, я даже удивилась, при обследовании произошло полное рубцевание язвы. Потому что получается, что гнев дома, или как вы назвали? Гнев, раздражение, непрощение,
все это приводит к тому, что происходит деструкция тканей во всех органах, которые к этому подвержены. Здесь было слабое место у этого мужчины в 12-перстной кишке. Я это наблюдала несколько лет. Спасибо. Что вы скажете еще раз по поводу, когда мы славим Господа, смеемся, радуемся Господа еще раз? Ну, это то же самое. Это восстанавливается внутри человека все разрушенное. Постепенно, конечно, не сразу. Но это действительно факт, потому что я уже давно в Господе, и я служу на своем рабочем месте каждому, кто обращается за помощью. И я наблюдаю эти удивительные исцеления, которые просто не подвергаются нашему разумению. Это действительно происходит, когда человек отдает свое сердце Господу, когда он раскрывается, служит Ему и действительно доверяет себя полностью Господу. Он потом не возвращается к врачам, он остается в церкви. Слава Тебе, Господь. Спасибо вам большое. Помогите ей пройти. Я хочу сказать, что даже если ради себя нужно читать Библию и слушаться, просто ради себя и ради своих предков, ради своих детей и ради своих внуков. Если вы хотите, и нужно воспитать наших детей в таком направлении, чтобы мы жили по Слову Божьему, чтобы мы жили по Библии. Давайте еще мы посмотрим пару мест, что Бог говорит. Если человек не служит Ему в радости, мы не радуемся перед Ним, мы не танцуем перед Ним, и я закончу после этого. К Римлянам 1 главу откройте, пожалуйста. Вы рады, что я эту книгу принес сегодня? Я так обрадовался, когда я это читал. Что Библия работает. К Римлянам 1 глава. 21 стих. Давайте посмотрим, какие еще последствия бывают, когда духовные, именно когда человек не прославляет Бога, не живет в хвале и прославлении. 21 стих. Но как они, познавшие Бога, не прославили Его, подчеркните себя, не прославили, слово прославить. Бог очень ожидает, чтобы когда мы познаем Его, чтобы мы начали прославлять Его. Не прославили Его как Бога и не возблагодарили, но осуетились в умствованиях своих и омрачилось несмысленное их сердце. Потому что люди не прославляли Бога. Посмотрите, что случилось. Не благодарили, не прославляли. Бог отдал их суете. Они осуетились. Алло, напишите, это духовные последствия. Когда человек не прославляет Бога, не живет благодарение, прославление, благодарение Богу, Бог ему позволяет осуетиться. Человек заблуждается по жизни. Суета поглощает такого человека. Они осуетились. Суета это страшное дело, я вам скажу. Они осуетились в умствованиях своих. То есть человек начинает гордиться, уповаться на себе в умствовании. Это второе последствие. Когда человек не прославляет Бога и не благодарит Господа, человек начинает уповаться на свой разум, что я такой. А вы видите, к чему это приводит. Когда человек гордый, это приводит к самоуничтожению. Сердечной недостаточности, нервной разруха, нервные проблемы и желудка. И омрачилось немысленное их сердце. То есть сердце. То, что мы читали только что. Что сердце, когда человек не прославляет Бога, у него сердце начинает болеть. Видите здесь, сердце, у него начинает проблема в сердце. И со здоровьем. Нервная система начинает сдаваться. Давайте посмотрим другое местописание. Исайя, пророка Исайя, 12 глава. Исайя 12. Друзья, у нас здесь прославление наше, они выпускают кассеты. Не только наши, все прославления по-русски
С России, с Беларуси, с Прибалтики, они продаются здесь. Вы знаете, что я делаю? Я закрываю себя в комнату иногда, чтобы никто не видел. И танцую, радуюсь Богу. А я не понимаю, поэтому я такой крепкий, наверное. Не болею. Слово Божье работает. Исайя, 12 глава, 1 стих. И скажешь в тот день: славлю Тебя, Господи, Ты гневался на меня, но отвратил гнев Твой и утешил меня. Видите, этот человек говорит здесь, он сказал Господу тот день: славлю Тебя, Господи. Он начинал прославлять Господа. И что случилось, когда человек начинает прославлять Господа здесь? Гнев Божий, который был на него, Бог отвратил. Бог отвращает гнев его от человека. Отвратил гнев Твой и утешил меня. Утешил меня. Господь начинает утешить человека. Когда вы начнете прославлять Господа, Его милость, благоволение, сверхъестественное приходит на вас. Сверхъестественное утешение. То нуждается, чтобы Бог его утешил здесь. Славьте Его. Славьте Его. Он говорит: я славлю Тебя. Когда он начал прославлять Господа, Господь не только утешил его, но он еще и отвратил гнев его. Божий гнев. То, что Бог имел против него, Бог отвратил от него. Бог простил его. Бог отвратил гнев его от него и утешил его. Я молюсь, чтобы Господь утешил вас во имя Иисуса. Я молюсь, прошу Бога, чтобы Он действительно отвратил его гнев от каждого из нас. А вы знаете, что мы все с вами грешны. Мы в грешном малом, мы в грешном большом. Но чтобы Бог отвратил его гнев от нас. Кроме того, что мы каемся в наших грехах, надо еще его прославить. Вы поняли это? Еще Деяния апостолов, 2 глава, 47 стих. Деяния апостолов, 2 глава, 47 стих. Что происходит, когда мы начинаем прославлять Господа? 2 глава, 47 стих. Деяния апостолов, 2:47. Вы нашли? 46 стиха считая. И каждый день единодушно пребывали в храме, и преломляя по домам хлеб, принимали пищу в веселье и простоте сердца, хваляя Бога и находясь в любви у всего народа, когда Господь же ежедневно предлагал спасаемых к церкви. Представьте себе, они прославляли Господа, хвалили Господа, и что Бог делает? Бог дает расположение у народа к ним, любовь народа к ним, милость, расположение людей приходит к ним. Вы знаете, люди вообще-то злые такие. Но вы знаете, когда вы живете в хвале Господа, Его красота на вас. Так что люди притягиваются к вам. Люди милуют вас. Вместо чтобы гневаться на вас, и Бог делает так, чтобы они смотрели на вас любовью. Чтобы они относились правильно к вам. Почему? Потому что вы посчитаете Бога. И Бог посчитает те, которые Его посчитают. Разве это не класс? Когда вы славите Господа, Господь прославляет вас перед людьми. Скажи это кому-то. Когда ты славишь Господа, Бог тебя прославляет перед людьми. Теперь вернитесь, пожалуйста, туда, откуда мы начали. Второзаконие, 28 глава. Второзаконие, 28 глава. 47-48 стихи. 47-48 стихи. Кто-нибудь из вас может считать хорошо по-русски? Пойдете ко мне, считайте. 47-48 стихи. Читай, пожалуйста. За то, что ты не служил Господу, Богу твоему, с весельем и радостью сердца, при изобилии всего, будешь служить врагу твоему, которого пошлет на тебя Господь в голоде и жажде и наготе и во всяком недостатке,
Он возложит на шею твою железное ярмо, так что измучит тебя. Вы видели это? Откройте, пожалуйста, все. Давайте будем все считать вместе. Эти два стиха еще раз. 47 и 48. Я повторяю, чтобы дошло до нас. 1, 2, 3. За то, что ты не служил Господу Богу твоему с весельем и с радостью сердца при изобилии всего. Будешь служить врагу твоему, которого пошлет на тебя Господь в голоде и жажде и наготе и во всяком недостатке. Он возложит на шею твоею железное ярмо, так что измучишь тебя. Запишите, пожалуйста, последствия. Напишите, пожалуйста, себе. Последствия отказа прославлять Господа и служить Господу прославлением. Если мы не служим Господу прославлением, какие последствия? За то, что ты не служишь Господу Богу твоему с весельем и радостью, будешь служить врагу своему. Первое последствие. Человек начинает служить его врагам, проблемам, обстоятельствам, неустройствам, болезням и так далее. Это первое. Второе. Которого пошлет на тебя Господь. Бог снимает свою защиту с человека. Когда человек не служит Богу, особенно когда он не служит Господу прославления, веселья, радости. Бог снимает защиту со здоровья, семьи, дома. Это страшное дело. Но когда мы это будем знать, друзья, мы сможем оградить себя, правда ли? И мы сможем наставлять своих родных, посоветовать своим друзьям, чтобы они знали, как себя обезопасить в Боге. Правильно? Третье. Будешь служить врагу твоему, которого пошлет на тебя Господь в голоде. Пишите, голод. То есть финансовый кризис. Это третья проблема. Финансовая проблема, кризис. Когда человек голод, это финансовая проблема. Когда человек не служит Господу Богу своему, ни в радости, ни в веселе, кризис получается финансовый. В голоде, в жажде. Что такое жажда? Как это понять? Жажда, это вода, да? Но жажда, это не потреб, это не удовлетворенности. Напишите себе такое. Человек не находит себя в жизни. Нет удовлетворения. Если человек не служит Господу Богу в радости, нет удовлетворения. Не будет у человека удовлетворения. Не будет счастья, не будет удовлетворения, не будет счастья. Отсутствие счастья. Ты все делаешь. Вроде бы все есть, да? Вроде бы работаешь, вроде бы семья есть, но не будет удовлетворения, не будет радости, не будет счастья. Так? Наготе. Нагота. Что такое нагота? Это, как это понять? Нагота – это когда твоя жизнь становится посмешищем. Позор. Это когда твоя жизнь становится посмешищем. Это страшное дело. Позор приходит на людей, которые не служат Господу в радости и веселье. Позор. А вы знаете, мы не хотим иметь позор. Мы хотим быть престижными, респектабельными в обществе. Мы хотим быть уважаемыми. А позор – это лишает человека уважения, достоинства, престижа. Только потому, что человек не служит Богу своему. Вы представляете, какие неприятности приходят на людей? Конечно, не дай Бог, чтобы все это на одного человека, но хотя бы у кого-то одно, у кого-то другое, у кого-то другое. А у некоторых вообще все это подряд. И во всяком недостатка, следующее, недостатка, то есть недостатка всего. Что-то постоянно не хватает. Это то, что происходит, когда человек не служит Господу своему. Радости, последствия, это самое. Но, видите, как нам повезло, что мы читаем Библию и ходим на проповеди, потому что до того, как медицина, допустим, только что дошло до этого,
в 20 веке. А Иисус уже это, Бог уже это говорит испокон веков, да? До того, как они дойдут до этого, мы уже будем себя оградить и жить правильно. Недостатка всего. Он возложит на шею твою железное ярмо, так что измучит тебя. Это враг. Что это значит? Возложить на шею. Это проблема, нерешимую проблему, обстоятельства. То, что человек носит. Представляешь, что железное ярмо на шее, это значит, что ты не можешь избавиться от него, с одной стороны. С другой стороны, ты не можешь понести железное ярмо на шее. Ты не можешь выбросить, и ты не можешь нести. Что это бремя, это разные проблемы, которые хронические проблемы. Хронические проблемы. Это значит хронические. То, что ты не можешь вылечиться, не можешь решать, не можешь выбросить и не можешь нести. Это хронические обстоятельства такая. Вот то, что я говорил вам про это место, где я был Шеновсак, это хроническая была проблема. Мать профессор, папа профессор, но голова была проблема с головой. Они возили везде. Не решились. Но когда они пришли к Богу, все изменилось. Разве Бог не чудный? Кто может сказать, что в его жизни была ситуация, что именно когда вы пришли к Богу, все прекратилось, и Бог начал все. Есть ли такие у нас? Конечно же, мы жили в страшной проклятии с вами, друзья. Мы просто ходили по жизни послепую. Просто иногда мы падали вот так, иногда мы тут падали, иногда мы не знаем еще. Мы просто жили как папа передал, как мама передал, как предки передали. Никто не научил жить. Но Бог, который дал нам жизнь, Он не хочет, чтобы мы просто блуждали по жизни вслепую. Он хочет научить нас жить, чтобы сохраниться и имели радость и счастливую жизнь. Давайте поблагодарим Его. Давайте поблагодарим Его. Давайте закроем наши глаза. Преклоните вашу голову. Просто поблагодарите Господа, что нам так повезло с вами. Нам так повезло с вами, чтобы познать Бога, что Он нашел нас, что Он спас нас. И что Он открывает нам такие тайны Его, такие истины Его Слова. Поблагодари Господа за свою жизнь в радости и веселье. Благодари Его в радости. Благодари Его с радостью от сердца. Благодарите Его, друзья. Даже если вы первый раз сегодня, даже если вы еще даже Бога не познали, все равно вам уже повезло. Это уже хорошо, что вы попали. Поблагодарите Его, друзья. И я попрошу, чтобы вы не спешили сегодня. Мы будем молиться, мы будем радоваться с новообращенными вместе с следующими сами. И после этого мы будем молиться, и будем прославлять просто Бога от сердца. И мы дадим Ему знать, что Господь, мы признаем Тебя своим Творцом и благого, чудного Спасителя. Хорошо? Не спешите, мы будем благодарить Его за все, что Он делает. И будем изливать нашу радость перед Ним. Аминь. Сейчас я хочу, чтобы мы демонстративно от сердца уничтожали наши все недуги, неустройства в жизни. Все то, что угнетало, и все то, что пыталось уничтожать нас, мы сейчас своей хвалою Богу, своей благодарением и славословием будем разрушать все то, что до ныне мешало нам процветать. Господь, мы сейчас будем славить Тебе. Мы будем славить Тебе саможертвенно. Мы будем славить Тебе, Господь, от всей души, от всего сердца. И я благодарю Тебя, что Твое помазание здесь, в этом зале, чтобы разрушить всякое последствие неслужения Тебе, отказа служить Тебе и последствия, которые следуют. Отказа прославлять Тебя в веселье и радости. Все последствия, которые идут от этого, они отпускаются от нас сегодняшнего дня во имя Иисуса. Все отлепливается от нас, от нашей судьбы, от нашей семьи, от нашей работы. И мы начнем процветать и царствовать сегодняшнего дня. Я прошу вас, братья и сестры, выходите сюда вперед.
Сюда период фае. Давайте будем делать сумасшедшую хвалу Богу. Давайте дадим ему славу и хвалу. Славьте его, друзья. Славьте его, славьте его. Выходите вперед, братья и сестры. Будем славить, будем радоваться перед ним. Радуйтесь перед ним, радуйтесь перед ним. Да будет радость, да будет мир, да будет сила наша впереди, да будет радость там, как Дух Святой. Время свободы, свободны мы, мир греха не защитны. Да будет радость там, как Дух Святой. Да будет радость, да будет мир, да будет сила наша впереди, да будет радость там, как Дух Святой. Время свободы, свободны мы, миру греха не защитны. Да будет радость там, как Дух Святой. Да будет радость, да будет мир, да будет сила наша впереди, да будет радость там, как Дух Святой. Время свободы, свободны мы, миру греха не защитны. Да будет радость там, как Дух Святой. Мы смело скажем это небу, что праведность от Бога наша жизнь. Тот час объявим всем народам, заузрят, пусть не слышит слух, для прекрасное поет. Да будет радость, да будет мир, да будет сила наша впереди, да будет радость там, как Дух Святой. Время свободы, свободны мы, миру греха не защитны. Да будет радость там, как Дух Святой. Да будет радость, да будет радость, да будет мир, да будет сила наша впереди, да будет радость там,